нахуй, наверное, эти болтики, блядь, прям на 6 нахуй. Постерлю, блядь, и поставлю, блядь, чтобы не дрожало ничего, блядь, чтобы фара конкретно там держалась. По большой шайбе поставить с той стороны, блядь, и с этой, где пластинка будет маленькая. Ой, ой! Ой! А там олені, олені, не бриті і не голені, дивні створіння, в них з мозгів стирчать коріння. Олені, олені. Алло. Алло. Ебать! Да, нахуй! Ебать! Можно упростить задачу, ну, так сказать, засняли, кстати. А? Засняли, кстати.